тоже. Итак, Это тоже. внимание, сейчас я покажу упражнение, которое, пожалуйста, вы запомните. Сделайте сейчас его вместе со мной. Оно называется метод восьми. Поднимите руки, кто знает. Так, нет, ну еще. Я бы не удивился упражняться столько. Бабушкой. Я в этом смысле. Итак, у кого низкое давление? У кого высокое давление? не имеет значения для нормализации кровообращения и его стабилизации. Все очень просто. Смотрим на меня. И повторяем. Спокойненько. Взяли кулачки. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Перевернули. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. А теперь после этого упражнения подхлопайте себя. Подхлопайте. Скажите, у кого мурашки побежали? А, да, тут все побежали, правда? Кровоток улучшился. Молодцы. Теперь можно переходить дальше. Итак. Что написано на каждой баночке или витамина, кроме напитков? Что они обязательно, в обязательном порядке должны забиваться не менее, чем стакан полутора какой воды? Чистой, фильтрованной, ей не кипяченой. Правильно? Правильно. Ой, ой, ой. В природе более загадочного вещества, чем вода нет. Это уже кое-кто слышал эту всю информацию. Но кто-нибудь сталкивался с, с вот этими или слайдами, или карточками, которые внизу? Да. Знаете, да, что это такое? Поднимите руки, у кого дома есть они? Не слайды, а карточки. Карты их называют еще. У кого-нибудь есть? Всего-то. Ничего, да? А вы знаете, как прекрасно они заряжают энергию, действительно. Они есть разные. Счастье, любовь, взаимопонимание, богатство. Да? Вы знаете, э, вот у меня банки разные есть, да? Вот с водой стоят банки, там графины, да? Вот это вот все на поставил, чтобы заряжалось. Даже ощущение в течение дня меняется, смотря с какой баночки начал день.

Сейчас, да, потом скажем. может быть вспомню. Так вот, растение содержит около 90% воды. Тело взрослого человека 60-65. Причем распределение неоднородно: В костях 22, в мозгу 75, в 75, в крови 92. У -у, у меня слышал пока? Мало воды попили? Сейчас принесем еще раз каждому по Так вот, скажите мне, пожалуйста, вот всегда, когда мы расспрашиваем, кто состоит из чего? У меня вопрос задают, задают всегда, когда вижу, протестирую, что идет обезвоживание. То есть, как мы можем состоять из кофе, чая, да? Вот, сока, тем более каких соков? Как правильно, я не про эти соки не говорю, как правильно пить соки свежевыжатые? Да. Что ты сдаешься? Да. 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 Что мы пьем с водопровода? Как вы думаете? Представляете себе? У кого есть карток душного? Я уже про большие фильтры не буду говорить. О -о -о. Скажите, а у кого-нибудь вообще в зале нет аллергической осторожности? Хоть на что-нибудь? Придите ко мне, я вам скажу. что Даже. Так вот, у нас э, есть множество примеров, когда э, вот при тяжеленных дерматиток даже у деток у, у деток да, только ставят на работу душ, еще ничего не предпринимают и уходит эта проблема. Но он чистится, интересно. ну потом можно раскрутить, да, и... Боже мой, чего там просто внутри нет. Это визуально видно, не то, что впиталось, да, вирусы, бактерии, там, аммиаки, все продукты, нитраты, там, э -э -э Все это, да, и то, что оно там по этим трубам собрало еще. Вы не представляете, какие там куски чего-то, слизь какая-то, вообще, это действительно немножко аж неприятно, жутковато, чем мы моемся. А наша кожа им дает огромное количество воды. То, что мы им даем, все поступает в организм. Да? Ну, источники, понятно, я не буду объяснять, какие они, да? Дальше. Что такое хлор? постсоветском пространстве применяется хлорирование воды. Знаете, да? А вы знаете, что с хлором происходит при кипячении? Мне, наверное, надо тестирование публичное проводить. Да, посидит, посидит, послушает, тестирует, и уже все. Молодец, все знают. Действительно, я раньше думал, что он испаряется этот хлор, а оказывается, он здесь теряется, это минимально. Далее, к чему приводят рассказы, респиратурные заболевания, э -э, аллергические, масса, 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 масса проблем. За свою жизнь среднестатистические гомосапиенцы открывают около 30 тонн воды. Представляете, сколько мы через свои фильтры пропускаем, да? Внутри организма. Так вот, если очистить, то можно получить около 500 стаканов. Ну, я уже сказал, гадости, да, всякое. Да, ты написал, что я сделал, извините. Далее. Далее. А, да, именно наличие хлора увеличивает риск при кипячении, да, вот если я планирую его на 21 увеличивает риск получить онкологические заболевания. Представляете, 21 Это далеко не мало. Кто-нибудь пользуется бутылированной водой? Кто-нибудь видел нормальную воду бутылированную? Минимальная стоимость ее 78 тысяч, все э, от этой цены начинается рост. 78 тысяч за литр. Кто из вас какой будет покупать, вы скажите. Согласны, со мной? Пару бут и фильтр вообще по-моему. Стоимость. Так же ведь? Далее. сутки сколько? Лечебные дозы, стакан перед едой. А в некоторых случаях и там еще треть стакана. В сутки. Сейчас принудить еда действительно натуральная. Еда, да? Сколько надо позже, там организм поступал, где-то что-то не откладывалось. А сейчас какая идет минеральная вода? Принудительно насыщенная. Кто-то может себе гарантировать, что она ляжет в почках, в желчном, на костях? Никто, правда? Ну мы можем, у нас есть цели. Далее? Что такое крем? Вот как раз литовиты, да? Там вся таблица неделей посажена на крем, кроме тяжелых металлов. Я же не буду говорить про коротко, про все остальное, да? Но зачем нам нужен крем? Да? Вот зачем? Без него развивается остеопороз, проблемы с паращиками железой, гормональным фоном женским, мужским, центральной нервной системой, развиваются инсульты, инфаркты, аритмии. Мало Где у нас это все есть? В обыкновенной фильтрованной воде и оптисорки концентрированной. Далее. Как оно окупается, что это за фильтр, у вас все это есть. Да? Все это знают? <связь> Если что, блин, с культурой Светлана Алексея хорошо расскажет, сколько это что стоит и насколько это все выгодно. Далее, протяжимся еще, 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 это уже общее еще, еще. Видели новый фильтр? Что нравится далее, далее. Э, скажите мне пожалуйста вопрос кто знает через подочный фильтр я имею в виду подпойку бкп я имею в виду настолько не водолеи да, а именно настольный фильтр как правильно цедить воду Абсолютно верно. Слышали все, чтобы струйка воды была параллельна фильтру. А еще лучше капель Поставили, но капель, капель. А теперь поднимите руки, кто впервые купил проточный фильтр и забил весь пол. Не поверю. По-моему, каждый через это пошел. Почему? Ставим фильтр, и пошли. В телевизор, зацепились языком, где-то еще чего-нибудь, да? Я лично добренько так это побил. Это хорошо, что оно так и Ставьте в раковину емкость, которую фильтруете, чтобы если она перелилась, уже пусть туда идет. Чтобы не так жалко было и не прибавить себе работы. Далее. Вот, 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 воспоминания, кстати, для офисов довольно неудобно, а дома экономически невыгодно. Да? Да. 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 Но вот это А вот это вот интересно, да? Видите, кальций в как правило, присутствует в виде карбоната кальция, да? который в высшей среде может иметь две структуры, кристаллические, кристаллические решетки. Структуру кальцита и органита. И а, органита. Yes. Видите разницу? Переключаем. Так вот, представьте себе сравнение цветной воды чешских карловых бар, грязь Мертвого моря, кораллы и что получается, наши цеолиты и то, что вы имеете в воде после фильтрации через циолитовый фильтр, вы получаете практически тот же эффект свойства организма воды. Нет, э, не образовывать наргиби постепенно разрушать ранее возникшие отложения, позволяет предположить, что такое же происходит в живом организме. Вымывается отложение почек и желчных пузырей, которые хорошо знакомы, но и как камни. О а том, как на живые организм влияет органиковая вода, позволяет судить результаты исследований военно-медицинской академии Санкт-Петербурга. Вы знаете, да, что она вообще считается самой лучшей в мире по своим научным разработкам. Что мешает вам ходить без этих камней в почках, в желчном и без наростов на позвоночнике, на суставах? А? Ложечки мы. Так правильно пьем воду. Чуть -чуть по чуть-чуть часто. Каждые 20-30 минут один небольшой глоточек. Один небольшой глоточек. А? Хорошо. Спонсор Бресту сказал, один небольшой глоточек каждые 15 минут.